Подъем у нас. В лесу мы. На гонке, тренировки. Пойдем, Южила. С нагонки возвращаемся. Вот зайчика погоняли маленько. Собака засидевшись была. Пустовала. Отпустовала она, отгуляла. Некогда было сегодня. Вот вышли с утра. Подняли зайчика. Маленько погоняла. Вот. Идем обратно к дороге. Подняла быстро. Год, собаке год. Вижу, год нам, да? Год с маленьким небольшим. Ой, как Лёженька устала. Ой, она погоняла маленечко зайчика и устала. Да, Вёж, поешь травки, поешь, да? Да. Поешь травки. Чего не догнала? Надо было давить его. Так что вот такие вот пироги. Ой. Дождь пошел, дождь идет. Дождь идет, комары жрут, спасу нет. Тут вечером ходили как-то, зажрали, блин, невозможно. Жарко было. Поливает весь май, поливало, и июнь теперь поливает. Пойдем, гончар. Ты гончар или гончак? Может, ты гончар, а может быть гончак. Ладно.